Здравствуйте, дорогие рукодельницы, мои любимые подписчики и гости канала. Сегодня я продолжаю экспериментировать с атласными ленточками, с вышивкой этими ленточками на обычной швейной машинке. Ну и попутно буду отвечать на вопросы к предыдущему видео. Ссылочку на него я оставлю в описании для тех, кто не смотрел. Ну, во-первых, какой ширины ленточка? Это очень частый вопрос. Сразу отвечаю: 3 миллиметра. Следующий вопрос: какая иголка? Иголку мы всегда подбираем в зависимости от толщины ткани и от толщины нитки. В данном случае мы верхнюю нитку имеем в виду. У меня использовалась иголка 90 универсальная. Какие настройки верхней и нижней нити? Ну, нижнюю нить мы, как вы понимаете, регулируем вот этим вот винтиком на шпульном колпачке, а верхнюю нить, опять же, я ставлю всегда в зависимости от толщины ткани. И, соответственно, и вам так советую. Какая должна быть машинка? Мне кажется, чем старше машинка, я имею в виду вот не более современные с электронной начинкой, а вот механические, электромеханические машинки должны все это дело, на них должно быть все получаться. Потому что некоторые машинки реагируют на разницу толщины нитки верхней и нижней. Если она разная, то они вообще не шьют. У меня машинка электромеханическая фирмы Janome Escape V30 модель. Здесь я, кстати, вставила кусочек из прошлого видео, потому что неудобно на планшете снимать и наматывать нитку одной рукой. Кстати, одна зрительница мне написала, что эти ленточки после стирки сильно линяют. Но вот я постирала вот эту вот желтую и 2 раза в горячей воде с мылом, но не вижу я отличия, нет его. Ну, наверное, не так уже не сильно линяет. Еще спрашивали, какая лапка. Ну, лапка обычная для атласа у меня. И еще спрашивают, что делать, как быть, если машинка с горизонтальным челноком. Девочки, ну вот у меня нет такой машинки, я даже не знаю, но мне прислала зрительница инструкцию к этой машинке, и там вот, когда объясняется состав, как бы где что у этой машинки, там есть такая деталь, называется пружина нити натяжителя для нижней, вот в челночном механизме. И я думаю, что вот эта пружина как раз отвечает за ширину нитки, за толщину нитки и, соответственно, ленточку туда, если вставлять, за счет пружины, а не винтика будет она влезать туда. Но я не могу вам советовать, это на свой страх и риск, потому что, а вдруг сломается, а я буду виновата. Нет, девчонки, давайте сами, если решитесь, напишите, пожалуйста, кто решится, кто смелый, напишите, что у вас получилось в комментариях. Еще спрашивают, какая длина стежка в настройках. У меня максимальная на 4 миллиметра, вот я ее выставляла. И спрашивают, можно ли шить зигзагом. Я попробовала, если честно, зигзагом тоже шить, но прямая строчка, вот если ровно прямую линию зигзагом делать, очень хорошо получается. Если вот на заворотах где-то, то уже некрасиво. Я вот на одной бабочке попробовала. Ну, и я не впечатлилась, если честно. Вообще, конечно, очень много, просто море идей, что можно сделать с помощью такой вышивки, где ее можно применить. Но мне кажется, очень действительно много вообще вариантов, где можно применить. И только развивать эту идею. И девушка одна, кстати, спросила, а если я хочу на джинсах, вот что мне пороть штанину, если на штанине? Ну и ей моя же зрительница ответила, что сделайте на кусочки джинсы и потом пришейте как заплатку. Тогда не придется пороть штанину. По-моему, очень здравая идея и хорошая мысль. Многие очень написали, что это выглядит очень легко. Девчонки, это на самом деле очень легко. Вообще не трудно.
Пробуйте, если ваша машинка вам позволит, потому что некоторые написали, что просто вот не шьет и все, вот остановилась и все, даже не начинала. У кого-то что-то напуталось, но я так думаю, что здесь как бы надо посмотреть, может быть, ленточка зацепилась за какую-нибудь часть шпульного колпачка, там есть такие остренькие части, за которым ленточка у меня один раз зацепилась, и тоже машинка не хотела шить, стягивала как-то что-то, а потом оказалось, что это я просто неправильно вставила в шпульный колпачок ленточку. Но уже пара человек написали, что у них все получилось, и я хочу попросить и тех, кто уже попробовал и у них получилось, тоже написать, какая у них машинка. Помимо того, что у них получилось, написать, какая машинка использовалась, чтобы все остальные, у кого такие машинки, были посмелее. Ну, вообще-то смелость смелостью, но нужно, конечно, иметь желательно запасной шпульный колпачок, потому что, ну, немножко разбалтывается от этих вот толстых непривычных ниток, скажем так, и, ну, потому что вышивают и шерстяными нитками, и тонкими вязальными, я вот тоже пробовала, и вот ленточкой. Может разболтаться вот этот вся система этого шпульного колпачка, поэтому лучше иметь запасной шпульный колпачок. Кто-то так и написал, что вот купили запасной. Он, кстати, стоит недорого. Я купила себе за 180 рублей. Это $3 всего. Для тех, кто вот иностранцы смотрят, ценник в долларах, говорю. То есть, ну, совершенно недорого. И девушка написала, что она купила себе, и вот с этим родной она сохраняет для каких-то нормальных вещей, а вот такими всякими экспериментами занимается с запасным шпульным колпачком. Ну и я тоже советую, рекомендую купить. Мне, кстати, подписчики писали, что они наматывали на шпульку, чего только не наматывали. И шпагат, и люрекс, и резинку, и леску. И даже одна зрительница наматывала вот этот новогодний дождик, мишуру, когда расшивала дочке платье к утреннику новогоднему, детский садик. Еще несколько человек написали, что я неправильно вставляю нитку, ленту в шпульный колпачок. Ну, мы так вот немножко пообщались в комментариях, и меня вообще-то учила вставлять нитку в шпульный колпачок, шпульку, моя подруга, владелец ателье, профессиональная швея. Она мне конкретно заострила внимание на этом моменте, и я вставляю так, как она меня научила. И я даже потом нашла еще видео в интернете, тоже там рассказывается, как нужно, и я делаю правильно. Но вроде бы поняли так, что в зависимости от машинки еще имеет это значение, поэтому давайте не будем ставить ярлыки, а сначала посмотрим, а может быть есть варианты. Кроме того, мне написали, что это я назвала челноком шпульный колпачок. Когда я назвала шпульный колпачок шпульным колпачком, мне написали, что это я не назвала неправильно, а это был челнок. Когда я его назвала челноком, теперь мне пишут, что это шпульный колпачок. Единственное, конечно, это разные люди мне пишут. Но вот если набрать шпульный колпачок в магазинах, вот в интернет-магазинах, они так и называются: шпульный колпачок в скобочках челнок, или челнок в скобочках шпульный колпачок. Поэтому я так и назвала. Я знаю, что вращающаяся часть механизма машины – это челнок, это шпульный колпачок, и в него вставляется шпулька. Но называется по-разному. Но я вот в этот раз вот так назвала. А вообще я, конечно, очень благодарна, потому что очень много людей мне написали прям такие хвалебные оды. Это очень поднимает самооценку, девочки. Просто очень приятно. Спасибо вам большое. Спасибо всем, кто прокомментировал, кто написал о своем опыте. Если вы будете экспериментировать также с ленточкой, обязательно тоже напишите в комментариях к этому видео или к предыдущему. А тем временем моя бабочка готова. Ну вот мне захотелось попробовать, что получится, если я вот сделаю вот так. Зато теперь я знаю, что получится, и вы тоже знаете благодаря мне. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, конечно, пишите комментарии. И спасибо всем, кто досмотрел до конца.